Если ваша стиральная машина делает примерно что-то такое или такое, точно нужно обращаться в сервис. А если вы находитесь в Саратове или Энгельсе, то обращайтесь через сервис. Выездные мастера по ремонту крупной бытовой техники. Всю остальную технику мы ремонтируем у нас в сервисе по адресу Белоглинская, 8А. Обращайтесь, будем рады.